польют это все бензином и соляркой, и будет взрыв отличный. Начинают зажигаться факелы. Да уж, я, короче, взрыв только через видеоискатель увидел. Опоздали, вернее, поспешили на 5 минут. Ну, молодцы, в любом случае, молодцы. Начало мая! Да, Миха. Давай! Покажи жопу! Ты сразу на YouTube! Да, на YouTube сразу пойдешь. Ну, в общем, все сгорает. Людей полно. Больше ничего интересного. Ну, ты меня на фоне этого движа. Ой, Свет, я должен тебя раз